Давайте сделаем с вами средство от кашля или взрослых. Для этого нам понадобится обычный банан. У меня маленький, можно взять нарезать. Сминаем вилку. В банане содержатся вещества, которые при термической обработке превращаются в результате химической реакции в очень полезные для легких вещества. Для детей это один из самых лучших способов восстановиться. И для профилактики, и когда ребенок кашляет, и для дополнения к основному лечению. У нас появилась такая масса. Теперь нам нужна сковорода. Средство можно давать ребенку по чуть-чуть, буквально по столовой ложке несколько раз в день. Один банан на целый день. Будьте здоровы! Подписывайтесь на наш аккаунт, вас ждет еще больше простых и интересных рецептов и очень важных знаний про здоровье.